что, ребята, сейчас сниму видео. Пашет мотоблок МБ2 дизель без всяких пригрузок. Поехали. Ребят, каким-то чудом вылетел палец, поднялся, выскочил. И его согнуло. Сейчас поменяю второй палец, другой поставлю и поедем дальше.
Мотоблок МБ-2, Нева, с дизельным двигателем. Работаем без пригруза. Земля влажная. Пашем обычным плугом, немного расширенным. Вот, и на первой повышенной передаче. Так что поехали, смотрим.
все показывать я не буду. Потом покажу результаты. И достаточно. Тут ничего необычного нет. Все нормально. Сейчас еще разок проеду на камеру. И, наверное, хватит. Попробую я показать, как он пашет. Попробую поснимать одной рукой на ходу. Может быть, получится для полной картины. Поехали. Как получилось, не знаю. Вот она борозда. Ну, немного криво. Но мы из нее стрелять не будем.
надо вот это вот запахать. Вот. И вот там вот участок небольшой возле заборчика. И там запахать. Может сегодня успею, может быть нет. Пока все.